Господи, как хорошо было мне в этом городе. С магазинами, пахнущими добрым светом, с на каждом углу то художником, то поэтом, с ветром от турникетов, с добой ночных багетов, с маленькой жизнью, хотя при этом сам город огромен, как шлейф кометы. Погоди, но ведь это Москва. Да, Москва, с ее теплым правым отоплением, со злонасилием, непротивлением, с на каждом углу своеобразным культурным явлением, с разнообразным таким удивительным населением. Точно, Москва? Точно, Господи. Город-птица. Мне она до сих пор почему-то снится. Как меня угораздило так влюбиться, так пристраститься, так влипнуть, влиться, так... А ты понимаешь, что это столица зла? Да, Господи. Это столица зла. Тьмы и тьмы на площади тьмы анонируют на козла. Бафомет распростер два черных крыла над улицей, где подруга раньше жила. Убежала, мужа уберегла. А другая подруга теперь накрыта последней буквой не тамошнего алфавита. Тогда зачем? Незачем, Господи. Повода нет. Я читаю разваливающийся интернет и вижу встающий на ноги скелет и открывающиеся шахты последних ракет. Но вдруг, Господи, вдруг внезапно придет рассвет. Это какой, извини, рассвет? А такой, Господи, что конец войне, что чужие земли, чужой стране, а говнокомандующий тонет в говне, и те, кто сегодня друг с другом не, смогут внезапно опять вполне, и тогда... «Ты охуел, сыне мой», — говорит Господь. Никто не вернет сгоревшую плоть. Не найдется на Z такой контр-Z, что нажмешь от смерти пропал и след, что воскреснет буча, встанет Ирпень, обнулится выбор, с кем свет, с кем тень. Ни один мой ебаный Нюрнберг не отменит твой 21 век. А дворы, а бар, а стихийный ор, Китай-город, Сретенка, ля минор. Nevermore, говорит Господь. Nevermore. Браво!